Поздравляю всех. Вы знаете, для меня этот день, для всех нас, конечно, очень эмоциональный. Я полтора года лично отдала украинской полиции. Вы полтора года отдали украинской полиции. Все мы тут, здесь, потому что ровно год тому назад, 4 июля 2015 года, на службу заступило около 1900 патрульных полицейских. Это был очень эмоциональный день. Это был день, когда новые патрульные начали расторгать брак с прошлым. Это был день, когда украинский народ реально начал восхищаться вами. Особенно в Киеве я лично со всеми почти знакома. Было собеседование были очень строгие экзамены, была учеба, потом была служба, очень трудные дни, потом была некоординационная работа с райотделами, были трудности, были проблемы и есть проблемы. Но самое главное достижение, которого я сейчас вижу, как человек тоже, который живет в этой стране, то, что вы другие. Служить и защищать ⁇ это не слова, которые мы декларируем. Это слова, которые мы увидели в ваших глазах еще э, во время на собеседованиях. Это не только слова, которые мы повторяем перед журналистами все время. Нет. Это слова, которые мы почувствовали. Вы почувствовали и остались работать. Самое главное достижение для меня лично – это то, что ваша форма и ваша звездочка – это стало абсолютно другим ценностям для наших, для наших граждан. Год – это очень мало, мало времени для того, чтобы доказать и показать те высокие стандарты, которые нужны нам, нужны людям в Украине. Самое главное, что мы показали стандарт самое главное, что мы, вы первые, которые реально не пришли с прошлого, а пришли с будущего. Самое главное, вы всегда должны думать о том, чем вы занимаетесь. Вы защищаете граждан Украины. А самое главное, как вы должны защищать? Защищать честно. Работа полицейская очень трудная работа. Мы с вами говорили об этом очень много. Трудное почему? Потому что очень много проблем. Надо общаться э, со, со, с многими людьми. Но самое главное, что если вы покажете, что стандарт у вас другой, и вы это уже показали, то наша работа будет самым ценным. 12 тысяч патрульных по всей Украине. Это много. 90% из них, они абсолютно новые люди которые были студентами, работали в других отраслях. И они пришли и поверили, как мы все поверили в чудо. Но я хочу, чтобы вас попросить лично и всех, и наших граждан, и каждого сотрудника, который работает в национальной полицией, нельзя разочароваться, потому что это наша страна. Потому что полиция – это хребет внутренней безопасности страны. Потому что у нас очень много задач, на нас ответственность очень большая. Спасибо за службу Киевский патруль. Но самое главное, ребята, что я должна вас попросить, не ухудшайте стандарты. И думайте о будущей страны. И думайте, что без нас никто этого не делать не будет. Без вас ничего не получится. И думайте о том, как прекрасно будет потом, когда мы, вы, створите историю нашей страны. И вы уже это сделали. Для меня большой честью было возглавлять это подразделение. Да, короткий, короткий промежуток времени, но это один из самых запоминающих моментов моей жизни. Я понимал одно, что с такой командой, с такими ребятами можно достичь всего, выполнить любую задачу. Для меня большая честь, что я вас знаю, что я с вами служу, что я с вами вместе строю новую полицию. Поздравляю. Майор полиции. Лейтенант полиции Дмитро Атрощенко. Лейтенант поліції Євген Демченко. Лейтенант поліції Сергій Логінов. Лейтенант поліції Богдан Шевчук. Молодший лейтенант поліції. Рік був надзвичайно складним, надзвичайно насиченим. Дуже складно було Довіру людей виправдати, тому що дуже високий був рівень довіри одразу. Це було круто, це відчувалося. Люди дивились на нас із захопленням, з довірою, з натхненням, вірили в нас, вірили в те, що ми станемо обличчям нової поліції, нової реформи. І ну, дуже велика відповідальність на нас була. Ну, особисто я вважаю, що ми її виправдали. Звісно, були певні моменти, ну, без них, мабуть, жодна зміна в країні така серйозна не може пройти, Але виправдали, змогли багато безпеки. Сонних ночей багато складнощів, але це все не важливо. Важливо те, що виправдали, що змогли, що це дійсно пішло далі. Десі бо патрульна поліція почала працювати. Бо за хмельницького. Патрульні приступили до виконання своєї Полтаві, Тернополі. Та Маріуполь. Але це тільки початок.